Последнее воскресенье июля Барнаул вместе со всей страной отпраздновал День военно-морского флота. Отметить решили громко, в прямом смысле слова. По одной из улиц вместе с людьми в полосатых тельняшках прошел оркестр. Финальная точка – парк Изумрудный. Здесь моряки провели торжественный митинг. Правда, на фоне заросших клумб, заброшенного пруда и разбитого асфальта столь знаковое событие смотрелось, но не совсем уместно, отметили моряки. Помимо митинга, в этот день можно было увидеть различные концерты и поучаствовать в спортивных состязаниях уже в других парках города. Например, сыграть, пожалуй, в одной из самых знаменитых игр, связанных с кораблями и морем – гигантский морской бой. Напомню, День ВМФ начали отмечать с 1939 года. С тех пор праздник из профессионального стал всенародным.